куда едете? Горы. В лес. Мы едем в лес. А зачем мы едем в лес? Делать костер и срывать его. Всем привет! Вы на канале Детские походы, и это наше третье видео. В нем мы вам расскажем, как разжигать детский костер. Советую взрослым хотя бы раз разжечь с ребенком костер, и вы завлекете его как минимум на час. Это очень интересно. Ну вообще, блин, смотреть до конца. Для того, чтобы разжечь костер, нам понадобится Настя, Катя, Касина и мама. И, конечно же, папа. И Эльза. Для начала нужно расчистить место. Многие дети думают, что костер зажигается так. Красота. Сосиски будем жарить. А многие дети думают, что костер зажигается вот так. Вау! Многие мальчишки думают, что костер зажигается так. Ни в коем случае не повторяйте это сами. Для начала надо собрать хворост и поджечь его. Пока он горит, мы за ним наблюдаем. Он, кажется, нет. Нельзя уходить из леса и оставлять костер. Его нужно обязательно потушить. Многие мальчики думают, что костер надо тушить вот так. А спасатели бы тушили костер вот так. Сюда, Настя. Ой! Зачем вы тушите ваш костер? Для работы спасателя. Все. Нет, пожалуйста. Огнетушителя, как вы видите, не
неэффективно, поэтому надо заливать водой. Настя, давай, у нас тут самый красивый костер. Водой тоже с эффектами. Ну, мы с вами прощаемся. Надеюсь, вам было с нами интересно и весело. Подписывайтесь на канал Детские походы. Ставьте лайки. Пока. И не забудьте, Пока! И не забудьте